Я считаю, что решение абсолютно политически мотивировано, поскольку абсолютно понятно сейчас, что уничтожается и морально, и в том числе юридически добровольческое движение. Нужно только посадить за заявлениями представителей прокуратуры, которые почему-то идут в унисон с заявлениями представителей российской федерации по поводу там преступлений, которые творили майдановцы, якобы добровольцы, четыре, четыре народного депутата готовы были взять на поруки чтобы обеспечить возможность человеку, добровольцу, который пошел защищать родину, когда большая часть всех этих героев, прокуроров даже близко к зоне АТО не подходили мы, мы могли бы обеспечить возможность для человека защищать свою невиновность на свободе Соболев, Семенченко, Маркевич Кишкарь было нам отказано Абсолютно надуманные причины, что якобы человек скрывался от следствия, хотя он был службовцем и ни от кого не скрывался. Я считаю, что необходимо действовать двумя путями. Первое, подавать сейчас закон об амнистии. Кстати, уже вчера подан один законопроект об амнистии депутат Денисенкова. Готовится еще несколько законопроектов. Второе, это нужно обеспечить ротацию судей, чтобы решения по людям в Донецкой области принимали не донецкие судьи, а, например, петровские, чтобы включить вражду на почву сепаратизма. И третье, однозначно, система понимает только силу. Нам необходим независимый генеральный прокурор, нам необходимо, чтобы ловили коррупционеров и настоящих преступников, они а выполняли политические заказы. Поэтому это уже баталии для Верховной Рады. Но я уверен, что чем больше народу будет собираться на акции по свободе добровольцам, на акции за принятие закона проекта о назначении генпрокурора по конкурсу, тем быстрее все это случится, потому что они понимают только силы. Я уверен, что для деятелей из прокуратуры и из милиции, которые нарушают закон, которые действуют в интересах российского агрессора, однозначно по этим лицам будет рано или поздно проведено следствие, они сядут в тюрьму. Мы видим, что параллельно уничтожается добровольческое движение, параллельно готовится амнистия для сепаратистов, для террористов в рамках Минской домовленности. Это политический мотивированный процесс, который продолжается уже два года. Он идет в двух плоскостях, медийной и юридической. Я не вижу, по какой причине человека, вискового службовца, который не прятался, продолжал служить в батальоне, нужно арестовывать, мотивируя это тем, что он скрывался от следствия. Но это вранье. А на Варне не построишь нормальную законодательную базу. Поэтому я считаю, что однозначно нужно прежде всего допустить патриотов Украины судей к рассмотрению подобных дел. А это ротация. И, во-вторых, нужно вести учет всех этих персонажей, которые по воскресеньям ездят в Донецк к себе домой, а потом тут судят патриотов и добровольцев. Нужно обеспечить их учет, чтобы, когда будет у нас нормальная украинская власть в нашей стране, чтобы эти люди получили по заслугам. И второе я читал о том, что у нас существует два типа добровольцев, суррогаты и патриоты. На самом деле это народ Украины, но ни в коем случае не государственным чиновникам определять, кто суррогаты, кто патриоты. Если человек два года был в добровольческом подразделении, если он прошел широкий, он прошел бахмутовскую трассу, прошел бои, э июня, июля 2014 года, он точно не суррогат, и он имеет право на свободе отстаивать свою э, невиновность гораздо большую, чем коррумпированные милиционеры, которые ловят с поличным, чем коррумпированные бриллиантовые прокуроры, которые почему-то свободно разгуливают, чем куча воров эпохи Януковича и современного варья, которые абсолютно не привлекаются к ответственности. Мы не кричим о том, что эти добровольцы нужно однозначно отпускать и говорить, что он невиновный. Мы говорим о том, что внимание нужно прессы, активистов, потому что суды тоже абсолютно подконтрольной системе, и пусть суд в публичном процессе определяет, виновным он или нет. Но это же не суд, потому что по существу дело за несколько месяцев так и не разобрано. А почему человек находится за решеткой? Абсолютно надуманное обвинение. Я считаю, что это общее, и вот эти такие информационные сообщения, это общее направление дискитации творческое движение. Это политически недопустимо, потому что подрывает национальную безопасность.